Всем здравствовать. Столкнулся с проблемой. Завожу машину, начал скрипеть ремень. То есть я не знал, что это скрипит ремень. Я уже когда снял защиту, смотрю сюда, у меня получается вот этот ручейковый ремень на один ручеек слетел в сторону. Слетел в сторону, и поэтому скрипел. То есть заводишь машину, скрипит, глушишь, скрипит. Только из-за того, что на один ручеек слетел ремень. В результате, почему он слетел? Слетел, потому что начал болтаться насос гидроусилителя. Помимо того, что у него было осевое биение, то есть я вот так вот брал, он болтался, у него еще начало и радиальное. То есть машину заводишь, и видно четко, как этот ремень бьется, биение у него, у ремня, биение. Вот. А больше 2000 оборотов даешь, и ремень начинает с демпфера слетать. То есть сейчас я вам покажу. Я поменял новый, поставил насос. Стоит он 1400 гривен. На нем, в принципе, нет никаких обозначений. Но начнем с чего? Я вам покажу просто, как снимается ремень. Я ремень снимаю вот таким ключом обыкновенным. Беру этот ключ, вставляю ключ в кочергу и вот туда вот давлю. Вот, давлю. И скидываю ремень. Вот ремень, видите? Все, ремень скинулся. Вот, ремень скинулся. Смотрите, этот новый насос, у него никаких люфтов, ничего нету. Еще раз говорю, насос без единого обозначения пришел по почте. Ни одного, ну, а номер на нем только заводской. Запечатанный был в кулечке. Что еще здесь вам могу сказать? Здесь внизу. Вверху ничего не откручивал, ни от бачка. Снял оба шланга, здесь скинул. Оба скинул, здесь у меня стояла емкость. Оба слилось, то есть наверху ничего не получилось у меня открутить. Там настолько все уже прикипело. Скинул оба, слил. Вывесил машину, колеса вывесил. Покрутил рулем влево-вправо. Сейчас покажу вам наверху там радиатор, откуда сливается еще масло. Вот. Что еще внизу хотел сказать? Смотрите, здесь эта кочерга идет. Мне доводилось ее, кочергу эту, снимать. Там две втулки. К этому материалу кочерги ничего не варится. И оно как стекло. То есть приварить как бы можно, но держаться оно не будет. Кочерга это. Никакая сварка. То есть если вы собираетесь что-то делать, варить там нельзя. Надо только менять, ставить новую. Значит, смотрите, если у вас с этой стороны какие-то непонятные звуки, шум какой-то, вы просто берете, скидываете вот этот ремень ручейковый в сторону, скидываете и заводите машину без этого ремня. Если у вас шум пропадает, значит это либо насос, либо генератор, либо демпфер, либо натяжитель, либо промежуточный подшипник. То есть что-нибудь из этих вещей, короче, вышло из строя и создает вам помехи. Значит, у меня насос, еще раз говорю, вышел, я его поменял. Сейчас я вам покажу, я его разобрал старый. Покажу, почему было биение. И покажу, с какого места сливать масло. Значит, вы здесь поняли, два шланга открутил, слил. Этот ремень я вам показал, как снимается при помощи такого ключа. Все, пошли наверх. Откручиваем здесь эту крышку, я их сдернул, болты. Видите, этот насос вот 2000 года, Каяп, это понятно. А там просто абсолютно гладкий насос. Но ребята сказали, что будет работать, не переживай, все будет нормально. Так, крышка. Смотрите, здесь эти два штырька. Они становятся вот сюда. И в следующую плиту они тоже проходят. То есть, да, вот так вот, когда собираете. Шайба вот эта, видите, кольцо вот это, вот его надо снять. Сейчас я возьму такую штучку. Называется шило. Кольцо. Надо снять кольцо. Вот, смотрите, кольцо надо снять. Сейчас. Вот, приподнял наверх его и по кругу пошел его снимать. Так, колечко, чтобы оно не потерялось. Значит, теперь, смотрите, ребята. Это так. Это просто идет вниз. Вот. Вниз.
как бы здесь особо не выгрызло ничего. Нормально. Здесь получается лопатки, видите, по краям идут. У меня еще была красная жидкость. Красная жидкость была. А ребята говорят в магазине, говорят, надо не красная, надо, чтобы была зеленая. Там по заводу идет. Как она снимается? Смотрите. Берете вот так вот аккуратно, потому что лопатки должны остаться на своих местах. Вот. Берете. Вот, смотрите. Сейчас. Я отверткой возьму. Отверткой туда уперся. Вот. Вот видите, эта штука вся, она остается. Так. Она выпала. Поняли, да? Смотрите. Там видео много есть, как проверяют, там на выработку, на все. У меня насос работал, все было отлично. Он даже не тек. Просто пошла вибрация. Потом я понял, из-за чего пошла вибрация. Смотрите. Эту втулку внутри. Вот, она даже, я где-то видел, сейчас я покажу вам где-то. А вот микротрещина у меня была. Треснула. В общем, она треснула, ее разбила. Вот эту втулку ее разбила полностью, радиально разбила. Вот, поэтому было биение ремня. То есть, если ремонтируете насос, обязательно надо менять вот эту втулку, которая здесь внутри. Вот. И сейчас я этот сальник скину. Ух ты, летающий сальник. Так, видите, сальник. И надо менять вот эту вот втулку. Вот эта втулка тоже, она меняется. То есть вот эти вот две втулки. То, что меняют манжеты вот эти все. Это все хорошо. Но самое главное, надо поменять вот эту втулку и вот эту втулку, чтобы не было биения ни радиального, ни осевого. Вы поняли меня, да? Здесь, смотрите, здесь еще снимается. Вот еще, получается, это плита нижняя. Здесь тоже идет манжета. Здесь манжета, видите, вот, чтобы не текло туда. То есть, ну, у меня насос не тек, у меня просто было биение. Из-за этого биения у меня слетал ремень. Ремень слетал, и был скрип. Вот. Метка, я потом поставлю, как она должна была быть. Все соберу на место. Я вам объяснил насчет насоса, я вам объяснил. Ничего военного здесь нет. 1400 гривен стоит другой. Хотите, делайте этот, хотите, покупайте новый. У меня в системе была красная жидкость, я ее слил. Взял вот такую дешевую, 150 гривен, промыл систему. Дешевая, значит, смотрите, вот белая крышечка, видите, белая, наливаю. Смотрите, вот она дешевая. Почему она дешевая? Вот, смотрите, вот это вот, которая, а это дорогая. Вот это стоило 400 гривен литр. Литра там вполне достаточно в эту систему с головой. Даже чуть еще осталось. Вот. А вот, смотрите, дорогая. Дорогая, видите, какая темная. А это дешевая, как вода. Вот это дешевая. А это 400 гривен литр. Вот. Сейчас покажу вам, где сливается вверху еще. Все. Как слить жидкость? Значит, там два шланга скидываете с насоса, который я вам говорил. Здесь ничего, вот здесь в этом месте ничего не откручиваете. Если вдруг там какая-то грязь в бачке есть, берете промывочную жидкость, промыли, опять же, так она стекла вниз туда. Можно всю систему промыть вот так вот. Вот в этом месте откручиваете, вот здесь откручиваете, шланг снимаете. И бутылку подставляете наверх, к радиатору. Подставили бутылку, вывесили колеса. Колеса у вас в воздухе с обоих сторон. И рулем влево-вправо до конца. И отсюда вытекло еще остатки жидкости. И считайте, что у вас в системе практически ничего нету. Ребятушки, нашел я кулечек от насосов. Смотрите, вот эта фирма MSG. Вот, и кажется, фирменный Volkswagen, обозначение, пумп, насос. В общем, вот такой вот кулечек. Пришла запечатанный насос в таком кулечке. Все, коробки не было, не знаю. Так, что я хотел вам еще показать. Хотел вам показать, какую я купил штуку. Сейчас. Я купил штуку в машине. Идемте покажу вам. Купил трансмиттер. Ну, он как бы давно уже, но вот именно вот такой вот трансмиттер. Во-первых, показывает зарядку аккумулятора. Есть карта памяти. Здесь, ну, любую карту памяти, наверное, можно поставить. Чем больше, тем больше просто музыки у вас будет. Есть провод отдельно, можно подключить на телефон. Опять же таки можно слушать музыку. И сюда флешка вставляется, опять же таки музыку. То есть музыка идет с трех направлений. И, кстати говоря, очень чистый звук. Мне очень нравится. Вот, смотрите. Видите как. И раз, можно переключить следующий, короче. Следующий. Видите как.
В общем, вот такая штука. Мне очень понравилась. Стоила в интернете она 550 гривен. Она с подсветкой идет, то есть можно видите, она под цвет машины. Ну, я выключаю, чтобы не мешало вообще. У меня раньше стоял навигатор. На это место просто поставил, уже крепление было, на это место поставил этот трансмиттер. То есть уже месяца 4 он у меня работает. Я очень доволен. Вот. Такая история. Говорит, одиночество это когда никто тебя не понимает. Нет, говорит, одиночество это когда тебя с морга некому забрать. А все остальное это житейские трудности. Все, ребята, держитесь, будьте здоровы.